Вы помните это ощущение? Этот внезапный, коварный удар в поясницу, который заставляет вас согнуться, хватаясь за воздух. Это не просто боль, это целая агония, которая накатывает волнами, и каждая волна сильнее предыдущей, заставляя думать, что вот-вот наступит конец света. Вы мечетесь в постели, не в силах найти положение, где эта боль хотя бы отступит на полшага. Это ад, который маленькие, острые песчинки и камни устраивают внутри вашего, казалось бы, крепкого и надежного тела. Говорят, что почечная колика – одна из самых страшных болей, которую может испытать человек. И самое обидное, что вы чувствуете себя бессильным заложником ситуации. Ведь врачи в поликлинике часто лишь разводят руками, предлагая вам только одно – дорогостоящую операцию, которая не дает никакой гарантии, что эти проклятые камни не вырастут снова уже через год. Но послушайте меня внимательно. Наше с вами здоровье – это не приговор, и мы не должны становиться постоянными клиентами аптек и больниц. Я много лет изучал забытые методы и золотой стандарт советской народной медицины, который десятилетиями помогал нашим бабушкам и дедушкам оставаться здоровыми и активными до глубокой старости. Сегодня я хочу поделиться с вами одним таким мощнейшим секретом, который способен буквально заставить эти камни превратиться в копеечный песок, очистить ваши почки до скрипа и вернуть вам радость свободной, безболезненной жизни. Этот метод прост, доступен и требует всего одной ложки масла. Но об этом пошаговом ритуале спасения мы поговорим чуть позже. Сейчас я хочу, чтобы вы почувствовали надежду. Надежду на то, что выход есть, и он находится прямо на вашей кухне. Друзья, мне очень важна ваша обратная связь. Напишите в комментариях, как камни и боль в почках мешают вам в повседневной жизни. Может быть, вы постоянно боитесь, что приступ начнется в самый неподходящий момент. Или просто поделитесь, пробовали ли вы уже лечиться народными средствами и что вам помогло. Ваш опыт может быть полезен тысячам других людей, которые сейчас сидят и думают, что их ситуация безвыходна. Давайте вместе создадим копилку мудрости. И, пожалуйста, прямо сейчас поставьте лайк под этим видео, если тема очищения почек и избавления от камней для вас актуальна. Ваша поддержка – это лучший сигнал для меня, что мы с вами на одной волне. Чтобы понять, как работает этот забытый золотой стандарт-рецепт, давайте перестанем думать о почках как о сложной медицинской загадке и посмотрим на них с точки зрения простой механики. Представьте, что ваши почки – это нежные, но очень важные фильтры в старом, но надежном доме. Эти фильтры работают без остановки, 24 часа в сутки, пропуская через себя тысячи литров жидкости, чтобы очистить ваш организм от мусора и токсинов. Со временем из-за неправильного питания, жесткой воды или просто из-за возраста внутри этих фильтров начинают скапливаться отложения. Это как если бы вы постоянно пропускали через водопроводную трубу мутную, грязную воду. Сначала на стенках оседает легкий налет, потом он затвердевает, превращаясь в плотную ржавую корку. В нашем случае это и есть песок, а затем и камни. Если вы посмотрите на старую систему водоснабжения, то увидите, что в трубах остаются лишь тонкие щелочки для прохода воды, а где-то поток и вовсе перекрыт. Также и камни в почках, они забивают протоки, препятствуют нормальному оттоку, и вся эта грязь, которая должна была выйти, остается внутри, вызывая воспаление и ту самую невыносимую боль. Официальная медицина часто предлагает сбить ржавчину силой, ударно-волновой терапией или хирургическим вмешательством. Но ведь вы же не будете долбить молотком по старым трубам в доме, вы просто расшатаете всю систему. Наш же копеечный ритуал спасения действует иначе.
Он подобен специальному, мягкому маслу, которое вы запускаете в заклинивший замок. Оно не ломает, а смазывает, размягчает, проникает в самые мельчайшие трещинки и связывает эти отложения, делая их податливыми. А потом, словно мощный, но нежный поток, вымывает их, превращенные в мелкую безопасную пыль. Мы не просто удаляем камень, мы чистим весь фильтр, чтобы он снова работал до скрипа и служил вам еще долгие-долгие годы. Теперь переходим к самому главному, к мощнейшему народному рецепту, который я называю «золотой стандарт» мягкого очищения. Это не просто ингредиенты, это целый ритуал спасения вашего здоровья. Прежде чем приступить к этому или любому другому народному методу очищения, обязательно проконсультируйтесь со своим лечащим врачом и пройдите ультразвуковое обследование. Этот рецепт — информация из народной практики и не является заменой профессиональной медицинской помощи. Этот копеечный золотой стандарт состоит всего из двух, но невероятно мощных компонентов, которые есть на кухне у каждой хозяйки. Оливковое масло первого холодного отжима, экстра вирджин. Оно будет нашим смазочным и обволакивающим агентом. Свежевыжатый сок кислого цитруса, лимон, грейпфрут или лайм. Это наш размягчитель и мощный источник лимонной кислоты, которая способна растворять кальциевые и оксалатные отложения. Пошаговый ритуал «Мягкое спасение». Этап 1. Подготовка, пробуждение труб. За 3 дня до начала основного курса вам нужно подготовить свой организм, чтобы очищение прошло максимально мягко. Пейте как можно больше чистой, теплой воды, не менее 2,5 литров в день. Исключите из рациона жирное, жареное, острое и уменьшите количество соли до минимума. Перейдите на легкие овощные супы и каши. Ваша задача — подготовить ваши трубы к генеральной уборке, снизив нагрузку. Этап 2. Создание эликсира «Золотая смесь». На 4-й день, утром, натощак, приступаем к приготовлению нашего копеечного эликсира. Возьмите 1 столовую ложку оливкового масла. Я прошу вас не скупиться. Пусть это будет масло самого высокого качества. Затем добавьте к нему 1 столовую ложку свежевыжатого сока лимона. Ритуал смешивания. Смешайте масло и сок неспешно, с любовью. Наблюдайте, как яркий пахучий сок и густое золотистое масло образуют эмульсию. Помните, вы готовите спасение для своих почек. Этап 3. Принятие. Мощнейший глоток. Эликсир нужно выпить медленно, смакуя каждую каплю. Это не лекарство, это древний ритуал. Сразу после этого, через 10-15 минут, выпейте стакан теплой чистой воды. Это нужно для того, чтобы запустить процесс. В течение следующего часа не ешьте ничего. Этап 4. Тепло и покой. Укутать теплым платком. После приема смеси, чтобы усилить эффект, лягте в постель и приложите теплую грелку к пояснице, в область почек. Укутайте поясницу теплым платком или шерстяным шарфом. Тепло поможет расслабить протоки, и нашему мощнейшему масляному бальзаму будет легче начать свою работу по размягчению и продвижению песка. Полежите так спокойно, в расслабленном состоянии, около часа. Посвятите это время себе, своему исцелению. Курс. Повторяйте этот ритуал спасения ежедневно в течение 7-10 дней. Не спешите. В деле очищения важна регулярность и нежность. Слишком быстрые и агрессивные методы могут быть опасны. Наша цель — не выбить камень, а мягко превратить его в безопасный песок. Помните, этот золотой стандарт-метод, каким бы мощнейшим он ни был, подходит не всем. Ваша забота о себе — это самое главное. Крупные камни. Если УЗИ показало, что размер камней превышает 5-6 мм, от этого метода нужно отказаться. Масло может спровоцировать движение крупного камня, что приведет к острой колике и может потребовать экстренной помощи. Сначала консультация врача,
Острые состояния. Нельзя проводить очищение во время обострения любых хронических заболеваний, при высокой температуре, во время беременности или грудного вскармливания. Заболевания ЖКТ. Поскольку мы используем лимонную кислоту и масло, этот метод категорически противопоказан людям с язвой желудка или двенадцатиперстной кишки, а также с острым холециститом. Индивидуальная непереносимость. Убедитесь, что у вас нет аллергии на оливковое масло или цитрусовые. Всегда прислушивайтесь к своему телу. Если во время приема эликсира вы почувствуете сильную боль, тошноту или головокружение, немедленно прекратите ритуал спасения и обратитесь к врачу. Теперь вы владеете забытым копеечным секретом, который может стать спасением не только для вас, но и для ваших близких. Не держите эту ценную информацию при себе. Отправьте эту ссылку родным в WhatsApp. Поделитесь этим мощнейшим знанием со своими детьми, внуками и друзьями. Чем больше людей узнают об этом золотом стандарте мягкого очищения, тем больше счастливых, здоровых и безболезненных судеб мы с вами создадим. Представьте, вы просыпаетесь утром, и вместо страха боли вы чувствуете легкость, энергию и готовность радоваться новому дню. Ваши почки, ваши надежные фильтры снова работают до скрипа. Ничего не забито, ничего не ржавеет. Вы свободны, вы здоровы, вы живете долго и счастливо. Это и есть та награда, которую дает нам мудрость поколений. Будьте здоровы, мои дорогие. До новых встреч!